Приветствую всех обитателей Ютуба, а также гостей моего блога на драйве. Значит, сегодня у нас пойдет речь о ремонте такого узла автомобиля переднеприводного. Ну, в принципе, и заднеприводные бывают тоже с речным рулевым управлением, который называется рулевая рейка. Значит, приобрел я некоторые детали для ремонта этой самой рейки. Значит, вот сама рейка, вот она вот так вот выглядит. На некоторых автомобилях прямые зубцы, вот как на восьмерке, на девятке. Здесь вот косые зубцы. Значит, а также будем ремонтировать карданчик рулевого управления. Вот он так вот он выглядит. Значит, это мой старый карданчик. Раньше он у меня стоял. У него, значит, крестовина застучала. Тут я уже менял крестовину, покупал пятерочную, приваривал. Тут на все это оказалась херня, все равно он стучал. В общем, прикупил я две вот таких вот крестовины. Сейчас вот покажу. Значит, вот такие вот фирмы ГМБ. Ну, маленькие, короче. Они внутри коробка большая, а крестовинки маленькие. И эти крестовинки будем устанавливать на тот карданчик, который сейчас стоит у меня в машине. Значит, также я купил резиновый вот этот вот хомут специальный, который там под металлическим хомутом стоит. Так как, когда крутишь руль, на месте машина стоит, поворачиваешь руль со стороны в сторону, и видно, как сама рейка ходит туда-сюда, туда-сюда. Это говорит о том, что вот эта вот резинка уже, ну, она уже подсела, короче, потеряла свою жесткость, упругость. Также, значит, при замене рейки ее желательно вытаскивать вместе с тягами. А когда отстреливаешь тяги с поворотного кулака, ну, наконечники рулевых тяг, съемник повреждает вот эти пыльники наконечников. Значит, подходят сюда на Hyundai Pony, на Mitsubishi, да на многие машины подходят восьмерочные, вот, хорошие балаковские. Я взял хорошие заводские эти пыльнички, они нормально ходят долго, резиновые обычные, не надо там ничего мудрить. Также у меня была, значит, вот такая вот втулка рейки. Вот она вот так вот выглядит, заводская втулка рейки. Вот так вот она выглядит, но я ее ставить не буду, потому что она мало выхаживает. А буду ставить я, значит, вот такую вот штуку. Эта втулка сделана из старого советского капролона. Значит, диаметр, длина 50 миллиметров. Вот можете сравнить. Заводская, вот она, какую длину имеет. И ту, которую мне выточил брат. В 2 раза длиннее, значит, она. Для того, чтобы подогнать размер, сделана она с запасом, она немного меньше, диаметр внутренний у нее немного меньше, чем рейка сама. Для этого у меня есть вот такой вот специальный инструмент. Вот так вот он выглядит, регулируемая развертка на нужный размер. Значит, потихонечку увеличивая диаметр на расхождение этих ножей, проходимся и до того, как вот это место не будет плотненько входить. А затем смазываем, собираем. В принципе, особо ничего нету. По диагностике могу сказать, что диагностировать стук этой рейки, стук втулки, ну, несложно. Значит, она прикручена к замоторке, поэтому там особо она на тарабане так, что слышно ее и на маленьких ямках, и на больших там она тарабанит. Когда разбивают вот эту вот втулку, которая там стоит, там за ней вставляется специальный упор еще металлический, стальной. Такой, когда выворачиваешь руля максимально, упирается, короче, яблоко сюда, в этот упор, чтобы не разбило там корпус рейки, вставляется, вбивается такой специальный упор, он такой шлепообразный. Когда разбивает сильно здесь внутри, она начинает уже стучать металл об металл, и там слышно, конкретно слышно, что стучит это именно рейка.
Значит, еще один способ, уже это косвенная диагностика. А есть один способ прямой диагностики. Это вот не с той стороны, где у вас руль. Вот если у вас леворульная машина, как у меня, значит, с правой стороны подергать за рулевую тягу, залезть, ну, загнать машину на яму, взять рукой за рулевую тягу и подергать сверху вниз просто. Там не обязательно руль крутить или еще что-то там делать. Одному человеку сам может продиагностировать. И подергать за рулевую тягу, и оно слышно. Вот у меня, допустим, разбило уже до такой степени, что и с другой стороны ты дергаешь, а стучит справа. То есть там уже разбита эта втулка сильно. Происходит это из-за того, что, значит, это моя ошибка. Я провел работу над ошибками и понял, почему это произошло. Происходит это из-за того, что вот эта рейка здесь новая, она находится не зря. Та старая рейка, которая у меня стоит в машине, корпус там хороший. Корпус уже не родной, я поменял другой корпус с разборки с другой рейки, потому что мой корпус был погнутый. При подгонке этой втулки и сборке рейки уже полностью и затягивании, значит, с этой стороны стоит вот такая вот штука, вот она. Вот так вот она прижимает, там специальный винт прижимной есть. И когда затягивается здесь, регулируется уже легкость движения рейки, значит, легкость рулевого управления. Там, значит, у меня на том корпусе, на родном, что в машине стоял, просто было невозможно крутить руль. То есть корпус был погнутый, и когда здесь вот я поджимал, оно там перекашивалось, это как-то был перекошенный корпус, оно прижимало и клинило просто. Просто невозможно было руль крутить. Хотя вот этим инструментом я подгонял, все, она ходила плотненько так, как от руки туда-сюда ходила без смазки. Потом смазкой намазываешь, она вообще легко ходит. И, значит, я поменял другой корпус, поставил, собрал все. Поставил я не вот с такого капролона, а он такого графитового цвета, капролон с графитом. Он, кстати, тоже неплохая штука для этих целей. У нас просто он кончился. Я покупал когда-то, сделали две втулки с него, с того материала, и все, кончился. А такой вот еще у брата был. Значит, какая была моя ошибка при сборке? Я сейчас вам расскажу, какая была моя ошибка, для того, чтобы вы не наступали на эти грабли. Я, значит, вот как вот она есть, вот эта втулка, я старую таким маленьким заостренным типа стамески разрубал, вытащил. Вытащить ее очень тяжело, вытаскивать, она хорошо там должна сидеть. Вытащил эту просто ничего не делая дополнительно, тут темного цвета такая была. Я ее туда, длинная у меня такая шпилька была, там больше метра длиной. С одной стороны большая шайба, с другой стороны там я головку подложил. В общем, запрессовал ее. И, значит, ничего не делая, начал сразу разворачивать вот этой разверткой и все. А надо было, значит, здесь сделать один или две прорези таких неглубоких. Для того, чтобы когда ты выворачиваешь руль, чтобы вот этот вот пыльник, он же сжимается. И там воздух, ему деваться некуда, этому воздуху. И он начинает либо рваться, либо еще что-то, либо деформироваться. В результате появляется там трещина. Через эту трещину, когда ты выкручиваешь руль в другую сторону, засасывает. Ты едешь по луже, по дождю, там, выворачиваешь руль, у тебя вместе с воздухом засасывает воду. Эта вода попадает на скользящие эти поверхности, и она ржавеет. Получается напильник. Этот напильник выжирает вот эту втулку мгновенно. И в результате появляется стук. Вот такая вот была моя ошибка, значит. А для того, чтобы исключить это вредное действие, надо здесь сделать один или два пропила и провернуть их так, чтобы они находились вверху. Вот как в машине стоит рейка, чтобы по 90 градусов просто разделить на два сектора и повернуть их вверх, чтобы поверху корпуса перетечка воздуха происходила и с одного пыльника в другой попадала. Тогда ни один пыльник не будет деформироваться, ни второй. Рейка, она герметичная, там никаких нету, так сказать,
ни сапунов там ничего нету, поэтому она герметичная и, в общем, нужно вот эти делать пропилы. Я эти пропилы сделал болгаркой, аккуратненько, отрезным кругом, так, не глубокий, на 1 мм сделать и все, 2 штуки и хватит. И это обеспечит необходимо. А потом, когда я рейку соберу, уже я там проволочкой ширну с одной и с другой стороны. И все. И для того, чтобы воздух проходил. И потом при сборке просто проконтролировать, чтобы вот эти пыльники не деформировались. Вот я купил эти 2 новых пыльника. Купил вот эти 2 пыльника. Саму втулку, которую мы вводим. Ну, а сначала, значит, для того, чтобы эту всю процедуру проводить, нужно вывесить машину. Ну и, так сказать, снять колеса там, на подпоры какие-то там, на козлы поставить. Чем я сейчас и займусь. Ну, пока поставлю на паузу, если будет дальше что-то интересное, покажу. Так, ребята, ну что, открутил я, значит, вот этот вот карданчик. Вот здесь вот сверху, от шлицевого конца вала рулевой колонки. И вот там вот внизу, там где оно вставляется в рейку. Тоже полностью болтик выкручивается. Вверху здесь болтик с гаечкой. А внизу там в одной губке клеммного этого зажима есть резьба, поэтому там стоит чуть покороче болтик без гаечки. И вот карданчик этот вот, он ходит, значит, вверх-вниз свободно. Значит, и это одна из точек, которую надо разобрать. Когда просто рейку снимаешь, вот эту верхнюю не обязательно откручивать. Нижнюю только открутил и все. А вот когда я собираюсь и карданчик этот перебирать, крестовинки менять, мне, значит, надо будет его полностью снять, поэтому я его открутил сразу 2 этих самых, пока он закрепленный, пока стоит на месте, чтобы раскрутить, отпустить, хорошо распустить эти клеммы. Значит, дальше рулевые тяги отсоединены. Значит, вот левая тяга, правая тяга. Вот она отсоединена, телепается. Значит, рейка вынимается вот сюда, вот в это окно. Вот в это. Там, значит, осталось отпустить 4 болта там, на 17. В тех местах, где крепится оно к кузову. Ну, там вы видите, там 2 таких полухомота. Вот сейчас, если приблизиться, видно там немножко его. Металлически он выглядывает. Значит, с этой стороны такой поменьше, чуть попроще. А с той стороны там такой побольше, он такой хитро въебанный, там интересной формы. Там резинка что-то это вставляется, которая не дает рейке осевое перемещение совершать. Все, откручивается 4 болтика, рейка вытаскивается, значит, сначала на себя, выдергиваем со шлицевой. Там, значит, еще есть такой нюанс, там есть пыльник резиновый такой, пластмассовым кожухом, который прикрывает вал рейки, который в салон заходит. На этом пластмассовом кожухе там пыльник, значит, пластиковым стяжным хомутом зафиксирован. Значит, перекусываем этот пластик и откручиваем болтики, перекусываем пластик и вытягиваем рейку на себя, чтобы не порвать этот пыльник. И потом, когда мы будем вставлять, тоже там надо аккуратненько, там надо вдвоем, значит, надо будет кого-то просить, чтобы кто-то мне помогал. Чтобы когда я буду вставлять эту рейку, чтобы он шлицами этими попал. Значит, в этой машине не получится, так как вот на наших, там на десятке, на Калине, что можно один болтик отпустить, этот карданчик вверх на дохуя посунуть, вставить эту самую рейку и потом надеть. Так самому не получится, надо вдвоем. Здесь такого нету. Так что такие вот дела, ребята. Ну что, буду дальше заниматься. Пока поставлю на паузу, потом уже как буду разбирать, покажу еще. Так, ребята, рейка снята. Вот она, рулевая колонка. Карданчик снят. Ну и как я предполагал, здесь с резинкой беда. Вот так вот ее расхерачила здесь. Здесь вот где-то еще сбоку есть. Вот. Вот тут, короче, стучало. Когда руль выворачиваешь или на вывернутом руле,
она подвигалась в одну сторону. И когда машина едет, все равно что ее телепало, стучало. Значит, потом здесь вот стучало. Слышите? Вот это вот стук весь передается на кузов. Эта резинка нормальная. Резиновый буфер мы ее снимем, чтобы она не мешала. Это нормально. А этой пиздец. Эту я купил, а этой не было. Я хотел тоже новую. Не было. Вот здесь вот получается. Вставляется в пыльник специально резиновый, и там хомут. Ну и, как я предполагал, вот что здесь произошло. Видите, дырочка. Ну и в этом пыльнике, наверное, такая же самая где-то херня. Вот такие вот дела, ребята. Воздух всегда найдет себе причину. Ну, сейчас пока есть, значит, тяги рулевые чистим хорошо, полностью. Потому как этот пыльник будет надеваться. Вот там надо будет раскручивать, поэтому там надо будет почистить вот эти резьбы. Вот здесь вот. Почистить хорошо щеткой, побрызгать ВДшкой. И там тоже. Потому что пыльники надеваются с той стороны. Вот эти пыльники я буду менять, они надеваются с той стороны. Ну и всю саму эту тоже чистим щеточкой. Она не сильно, в принципе, грязная. Масло с нее, смазка с нее не перла. Здесь чистим щеточкой. И, значит, любой из, в общем, одну любую тягу рулевую откручиваем. Это уже делается в тисках. Откручиваем одну тягу, чтобы вытащить вот эту саму рейку. А вторую пока оставляем, чтобы мы их не перепутали местами. Потом уже будем по одной собирать. Сейчас, короче, тут дальше ничего интересного не будет. Чистка, там все дела. Замена крестовин тоже тут особо ничего показывать не надо. Можете посмотреть в интернете много видео на ютубе. Единственное, что здесь вот в этих вот местах, видите, где заводское кернение. После того, как вставится другая крестовина новая, надо будет закернить. Короче, я только что проверил. Проверяется оно легко. Берется одной рукой здесь, другой тут. Большими плоскогубцами и дергаешь в разные стороны. Здесь стучат обе крестовины. Не сильно, но стук есть. И как бы этот неприятный стук, он прямо в салоне. Он и в руль немного отдает. В общем, потому что он, ну как, на рулевом валу, там, на рулевой вал закреплен к кузову. И все это дело резонирует. Когда ты едешь по мелким ямам, там, по железнодорожным переездам, так сказать. Вот тут вот эти стуки все передаются очень хорошо. Так что такие дела, ребята. В общем, сейчас я буду менять вот это дело. Здесь буду менять крестовины, пока светло на улице. Потому что это дело надо делать на улице. В тисках, на жестком этом самом. Ну и потом здесь тоже. Ну, в общем-то, мне, в принципе, сегодня у нас уже ноябрь месяц. Поэтому световой день как бы уже не очень большой, надо все успеть, пока на улице светло. Вот это все дело делать надо на, ну, короче, на хороших тисках. У меня вот есть тиски такие вот, они не стационарные, а съемные, ну, в принципе, довольно-таки большие. Все это дело можно сделать. И потом уже как бы все это развернуть отверстие и собрать эту, а остальное дело уже делается из ямы, и там уже сильно света нет. Главное подогнать хорошо втулку и собрать рейку и вот этот карданчик. Так что тут особо ничего нема такого интересного. А здесь вот выбивается, надо чашки выбивать сюда. То есть надо так стараться, чтобы каждая чашка вылезла вверх, чтобы она здесь освободила отверстие. И потом через эти отверстия уже вставлять новые чашки. Ну и в тисках запрессовывать и закернять. Ничего тут сложного такого нету. Это я показывать на видео не буду, тем более у меня оператора нема. Тут у нас сейчас в основном видео про ремонт рейки. То есть, так я уже предварительно рассказал, показал суть вопроса. Сама втулка стоит вот здесь вот. То есть вот этот весь стук через резинку, через ту передается на кузов. Здесь вы видели, она с одной стороны толстая, а с этой стороны тонкая. С этой стороны ее прижимает хомут, ну этот кронштейн такой.
И когда все удары через кронштейн идут на кузов, это очень, в общем, громкий стук такой получается. Я, может быть, здесь еще подмотаю изолентой или что-нибудь такого, чтобы получше зажало. А здесь у меня есть новая резинка. Так что, думаю, все нормально. Пыльник, да, как я предполагал, я не зря их новые купил. Хомуты, тут все нормально. Единственное, что... Ну, дальше там я уже про сборку рейки буду рассказывать, про регулировку вот этого вот прижимного болта. Тут уже будет, короче, продолжение расскажу. Сейчас пока не время еще об этом говорить. Так, ну, пока ставлю на паузу, дальше ждите. Так, ребята, кому интересно, вот порт номер крестовин, фирма ГМБ японская. 1639, это значит диаметр, наружный диаметр чашки 16, вот это расстояние посадочное 39. Вот они, вот так вот они выглядят, эти крестовинки. Так вот, сейчас пойду менять. Рейку почистил уже щеточкой. Карданчик этот чистить не надо, его тряпкой вытереть и все. Пойду менять эти крестовинки. Там, может быть, придется кого-то взять на помощь. Вот такое вот керно у меня из шестигранника ванадиевого сломанного сделал. Будем, значит, кернить после того, как установится крестовина. Все, пока выключаюсь. Значит, когда буду разбирать, ну, в общем, даже что там рейку разбирать, там ничего, там 3 детали, там ничего трудного нету. Покажу, откуда, с какой стороны начинается разборка, там, ну, там с вала рулевого начинается. Чего в первую очередь откручивать. Ну, а потом покажу, как вот это разворачивается. Ну, тут тоже ничего трудного, но все равно покажу, чтобы, так сказать, фильм имел смысловую нагрузку. Ну, в общем, пока ставлю на паузу. Так, ребята, специально помыл руки, чтобы показать, как вот этот процесс происходит. Вот, значит, инструмент. И вот так вот все это дело проходится. Вон, как можете видеть, там есть места, где берет, а где не берет. Но это потому, что при запрессовке капролон неравномерно деформировался. И поэтому по-любому нужно, если хотите, чтобы хорошо у вас цилиндрическое идеальное отверстие было во втулке, то надо, значит, по-любому такой разверткой проходить, делать там с запасом, короче, чуть меньше диаметр. Ну и теперь тут вот, как видите, 2 регулировочные гайки, одна с той стороны, другая снизу ножей. И, значит, что еще могу сказать? Для того, чтобы хорошо получалось по капролону, нужно, чтобы вот эта штука была новая, эта развертка. Если она будет тупая, она не будет хорошо его грызть, и, в общем-то, просто задолбаетесь его обрабатывать. Это такой материал интересный, вроде как и пластмасса, а сверлишь его, он крепче металла некоторого. Ну и, значит, регулируется вот эти вот этими гайками регулируется диаметр, который мы получаем при разворачивании. И, значит, увеличивается, постоянно сдвигаем, ножи расходятся. И после каждого раза надо пробовать. Вот я взял здесь свою новую рейку. Ну, тут, в принципе, еще рано. Я, в принципе, помню, что где-то в середине. Но все равно я пробую. Раз прошлись, попробовали, не лезет. Расширили чуть-чуть, еще раз прошлись. И так вот это довольно-таки ебатливое занятие. Но если вы хотите, чтобы у вас ходила эта рейка и втулка не стучала, то надо, значит, немного заморочиться и обеспечить диаметр, так сказать, сопряженных поверхностей, диаметр цилиндрических. И, так сказать, все это дело надо подгонять. Ну и, короче, в общем, вложу я камеру сейчас в машину и буду дальше подгонять здесь. Ну и когда начну собирать, я там покажу еще кое-какие нюансы при сборке. Так, ребята, ну что, сейчас вот это дело мы достанем оттуда, гадость это все. Значит, смотрите,
как я подогнал. Вставляется плотненько. Заходит туда усилием одной руки. Но это на сухую. На мокрую, значит, с маслом, со смазкой. Будет все ништяк. Так что продолжу я собирать дальше. Значит, что я хотел еще сказать по сборке. Ну, то есть вот это же я установил неправильно. Она вставляется шлицами сюда. Вы поняли, да? Вставляется, ну, я обычно вставляю с этой стороны. Потому что, чтобы шлицы вот эти все тут не повредили мне втулку. Я вставляю с этой стороны, цилиндрической этой частью. Значит, что при сборке все собирается отсюда, стопорное кольцо, сальник, колпачок вот тут капролоновый, значит. И когда вот это дело мы регулируем, регулировка, значит, заключается в чем? Мы затягиваем вот этот вот с внутренним шестигранником на 19 регулировочную крышку, эту пробку до упора, и потом на 90 градусов отпускаем. Все, там будет работать уже пружина, и уже как бы больше там регулировать ничего не надо. Такие вот дела, ребята. Здесь вот смазка. Так, ребята, кончилось место в видеокамере. Значит, на карте памяти видеокамеры. Что я хотел сказать. Здесь вот смазка, я ее удалять не стал. Для того, чтобы здесь сохранить ту смазку, которая здесь была. Она здесь была хорошая. Я, значит, сделал, что я сделал. Я просто тупо взял отсюда, вот с этого места, вот отсюда, с этих отверстий, засунул тряпку. Вот сюда вот. Просто такой моток тряпки, вот так вот. И все. И вертикально, значит, я работал же с инструментом. Вся стружка падала вниз. А потом я просто тупо перевернул.